Привет, друзья, меня зовут Дмитрий Пахомов, и это мой байк-чек. Итак. Рама Dartmoor Nami, цвет хороший очень. Хамелеон, фиолетовый, зеленый, голубой, синий, переливается, все красиво, с блесками. Вилка Superstar Neutral. Дальше вынос Colony Official V2. Руль Superstar Sweet Sweep 8,3 подъемом, больше не надо. Грипсы Audio. Дальше тормоз, ручка Odyssey M2, M размером. Так, гироротор Snafu Mobius, нижний трос Odyssey. Наверное, Odyssey. Не Odyssey. Егор, не Odyssey. Все разрулили, Odyssey. Odyssey нижний. Так, крабы Fly. Колодки. Odyssey. Шатуны Profile Race 3PC. Титановая ось. Звезда Federal Light на 25. Каретка Код 19, испанская, все подходит. Цепь Shadow Interlock. Седло Эклад Комбо Slim. Так, тут близко еще педали. Odyssey Twisted, черные, пластиковые. Так, задняя втулка Profile Mini на болтах. Спицы Код. Обод Odyssey 7K, 36 дыр, все черное. Покрышка KHE Mark II, Street, кевларовый корд, чтобы было легко. Переднее колесо, втулка Superstar Overdrive V2, болты стальные. Так, спицы Код, обод Alienation Deviant на 36 дыр, все. Покрышка KHE Mark II Street, кевларовый корд. Вот оно все. Егор, я не буду с ней разговаривать. Давай лучше ты. Давай со мной. Давай столкни. Привет, я Дмитрий Пахомов. Камеры спортом. Да ты заебал! Federal Light, точно. Тормоз Flybikes. Я говорю, не его велосипед. Да я украл его. Я даже не знаю, как запчасти называется. Я уголятор его украл, все. Опа, пес. Пес, привет, пес. Это мой тоже пес. Пес тоже Иди сюда. комплект.